Песни песней, 2 глава, 11 стих. Вот зима уже прошла, дождь миновал, перестал. Цветы показались на земле, время пения настало. И голос горлицы слышен в стране нашей. Смоковницы распустили свои почки, и виноградные лозы, расцветая, издают благоухание. Музыка весны. О, сколько музыки есть на свете, такой по-детски, простой и чистой. Перебирает весенний ветер 100 тысяч звонких струн серебристых. Перебирает деревьев ветви в набрякших соком весенних почках. О, сколько музыки есть на свете! Звенят капели, весь день звоночки. Поют тихонько ручьи и реки. Им подпевают с восторгом птицы. О, сколько музыки есть на свете! Сонатой чудной весна струится. Есть золотые у солнца струны, когда в зените стоит и светит, и каждый листик бутон целует. О, сколько музыки есть на свете! Огнями небо в ночи покрыто, апрель их ловит сквозные сети. Играет музыку Бог-композитор, все сотворивший на этом свете. Весь мир хвалою звучит чудесной. Идет воскресший людей спаситель. За дар спасения, за сердце песни Творца Вселенной благословите. Хвала Давида, буду превозносить тебя, Боже мой, Царю мой, и благословлять имя Твои во веки и веки. Всякий день буду благословлять Тебя и восхвалять имя Твое во веки и веки. Велик Господь и достохвален, и величие Его неисследимо. Род роду будет восхвалять дела Его и возвещать о могуществе Твоем. А я буду размышлять о высокой славе величия Твоего и о дивных делах Твоих. Будут говорить о могуществе страшных дел Твоих. И я буду возвещать о величии Твоем. Будут провозглашать память великой благости Твоей и воспевать правду Твою. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и много милостив. Благ Господь ко всем, щедроты Его на всех делах Его. Аминь. Слава Богу.